Я йду купляти блокла лісом і з вами буду розпаковувати аж 100 штук. І я хочу купити зі смаком вищу. Зима вже закінчилась. Я вже шукаю будку. ті дерев'яні довгі зараз в одному із них є такі різні смачненькі. І там буде масло із.

Я вам не хочу. Я купила вже. Смакович. І йдемо і... розпаковувати. Дякую. Юху у мене є блок лавіс І я вам буду знімати обзор аж тож бачок лавіс І так я вже розпаковую блок лавиізо. Їх так багато. А файно так пахнуть вишнею. Давайте вже приступам. Ну, а виглядає розового кольору обгортка жувачка аж такого кольору біло-розового. І тепер дивимося, який нам номер попався номер 37. Любовь — это просто быть вместе. Так, наступный номер поднимемся, если нам попадается. Любовь — это сделать рамку для его детской фотографии. Это 33 номер. Третья. И у нас 32 номер. Любовь это нокаут. Так, четверта. Я Четвертая. Знов та сама. Тридцать другий номер. Любовь это нокаут. Пятый. Любовь это никогда не беспокоиться, что встретишь новый день один. С тридцать номер. Дальше 6. Любовь это наслажда... наслаждаться теплым пледом в холод... холодные дни. Семьдесят парший номер. 7. Любовь это не ужинать в одиночестве. Тридцать пятый номер. Восьмая. Любовь это... Любовь это разрываться на части. Восемьдесят восьмой номер. Девятая. Любовь это, когда можешь выплакать море слез. Номер семьдесят девятый. Любовь это язык, на котором говорят все сердца. Номер восемьдесят четвертый. Любовь это надеяться, что лучшие времена за углом. Номер тридцать шестой. номер 82. Любовь – это гордится тем, что вы родители. Наступно. Любовь – эту песню в твоем сердце. Номер 74. Следующее. Любовь это считать часы, когда вы врозь. Номер 79. Далее. Любовь это иногда изумляться, что бы вы ни делали друг без друга. Номер 87. Далее, «Любовь – это сделать рамку для его детской фотографии». Это уже такая и было. знов 33 номер. Наступно, «Любовь – это иногда изумляться, чтобы вы делали друг без друга». Снова та же самая, номер 77. Далі любов Ета сделать рамку для його детской фотографії. Снова 33 номер. Так. Любов Ета, но, нока, нокаут. Знов таке саме. 32-й номер. Ось дуже багато однакових пішло. Подивимося, чи це не повторка. Тільки щоб була не повторка. Ура! Любовь – это быть частью общего будущего. 78 номер. Далее, далее, далее. Любовь – это иногда находится в замешательстве. 90 номер. Двадцать друга. Любовь – это, когда трудно сосредоточиться на мече. Семьдесят седьмой номер. Любовь это нокаут. Зно та сама и знов тридцать другий номер. Двадцать третья. Любовь это снова почувствует себя детьми. Тридцать девятый номер. Любов это считать часы, когда ты врос. Знал то сама, уже другий раз так и попадается. 79 номер. Любов это поставить поцелуй на ее автоответчики. 76 номер. Дальше. Дальше у нас любовь это ужинать в одиночестве. 35 номер. Любовь это годится тем, что вы родители. 82 номер. Снова так и попадался. Любовь это надеется, что лучшие времена за углом. 36 номер. Снова так и Любов это никогда не беспокоится, что встретишь новый день один. Тридцать восьмой номер. Так. Либо это считать часы, когда вы выбрал. Но то самое, ведь 79. 79 номер. Либо это не ужинать в одиночестве. 35 номер, знал, так и было. Любовь это, когда кто-то носит твои лыжи. Сорок семой номер. Наступно. Любовь это не ужинать в одиночестве, в что все самое попадается. Тридцать пятый номер. Так как этому будет наступность и На помощь что треба блок с ананасом купить, Любовь это сделать рамку для его детской фотографии. Знов то самое, 33 й номер. Наступно любовь это, когда трудно сосредоточиться на мяче. Семьдесят седьмой номер. <laughs> Любовь это быть хорошим слушателем Когда у тебя свои проблемы 73 номер Любовь это в день всех влюбленных проводить Часы в поиске открытки для него 81 номер Наразь хотя бы нова снова попалась Любовь это путешествовать 83 номер Ми вже половину блоку відкрили. Ще лишилося чуть-чуть. Ще половинку. Любов Ета розриватися на часті. 88 номер. Любов Ета бути частью общого будущего, 88-й номер. Любого это считать часы, когда вы в Семьдесят девятый номер. Любого это иногда находиться в замешательстве. Девяностый номер. Это я уже бачу тридцать четвертый номер. Любого это, когда чувствуешь ответственность за то, что говоришь при ребенке. Любов это не ужинать в одиночестве. 35 номер. Любовь это нокаут. 32 номер. Любовь это наслаждаться теплым предом в холодные дни. 71 номер. Любовь это как штурмовой ветер. Сороковый номер. Любовь это, когда знаешь, что его сердце всегда с тобой. 89 номер. Выкрываем 50. -й. Любов это сделать рамку для его детской фотографии тридцать третий номер.